Ну что, всем привет, небольшие это забудни. В общем, сейчас идем в гараж. Надо будет поменять трос на шестерке и заменить брызговик. Ну и там по мелочи. Ну а потом уже будет по катушке. В общем, сегодня в планах поменять трос. Вот такой вот купил трос капота. Рублей 90, что ли, стоит. У меня свой трос порвался. Где-то там под панелью оторвался. Не трос, вот эта проволока оторвалась, надо будет поменять. А то я здесь постоянно кусачками дергаю. Также, вот смотрите, снял летние колеса. Вот они. Здесь два колеса, там два колеса. Поставил зимние. Вот такая вот злая резина стоит. Я уже, правда, выезжал. Попробовал, нормально. Зацеп хороший спереди. Мишлен и Вало. Поставил колпаки, надо там еще колпак закинуть. Также с этой стороны зимаки, колпаки. Аналогично. Масло в норме. В гараже у меня холодно. Где-то минус 10. На улице, наверное, теплее. Видите, какой лед. Так что сейчас буду менять тягу открывания капота. А, кстати, еще я забыл, у меня же брызговик оторвался, вот видите. Вот здесь брызговик был. Так, снял старую проволоку. Вот смотрите, она вся в масле. Она немного толще, чем вот эта вот. Вот это вообще тоненькая. Тоньше спицы. Походу, это ненадолго наводил. Она вот, я вытащил с этого корпуса. А новая проволока идет в таком вот. Какая-то пружина. А сверху резина. Так, ну все, поменял, все отлично. Сюда вовнутрь забил смазку. Сейчас все работает. Сейчас покажу, как он двигает. Вот видите. Все отлично. Так, сейчас попробуем, закроем. Так. Не знаю, насколько хватит этой проволоки. Родная проволока 20 лет проходила туда-сюда. С одним делом разобрался. Сейчас буду ставить сюда брызговик. Так. А это задний. Классика. Это Нива. Нива большие. И это классика. Ладно. Маленького брызговика нет. Магазин далеко. Что-нибудь придумаем. Сейчас возьму нож. Отрежу. Отмерю. И вот так вот примерно установлю. Так, сейчас я отрежу нужную длину. Вот так, наверное. Ну, примерно так. Так, так, так. Вот так и будет, да? Блин, длинновато, что ли? Так, брызговик установил. Смотрится отлично. Даже задний подошел. Ну, я вырезал нужную длину. Брызговики ставлю для того, чтобы, когда, например, едешь по воде, по грязи, чтобы здесь, так сказать, меньше было грязи. Ну, налипало, чтобы пороги не ржавели. Вот поэтому брызговики. Ну, и смотрится немного получше. Кто-то скажет, там колхоз, как у деда. Ничего подобного. По конструкции должны быть брызговики. В любом случае. Так, ну ладно. Сейчас будем ставить последний колпак. Три штуки я уже установил. Остался еще один. Сейчас установлю.
Так, все. Сейчас надо будет сделать черную заглушку, потому что родные потерялись. Здесь вот тоже самодельная заглушка пластмассовая. Сейчас покажу, как я их делаю. Так, вот смотрите, старая полочка, ну, от классики. Вот отсюда я ее вырезал. Придется самому делать, потому что мне продали без этих заглушек. В общем, потерялись. Нам понадобится вот такая вот хрень. Сейчас ее установлю на шуруповерт. Ну и все, 5 минут готово. Так, ну вот что получилось. Такая вот вещь. Сейчас надо ее подточить и приклеить на двухсторонний скотч. И все. Так, ну все, теперь комплектно. Посадил на двухсторонний скотч. В общем, в середине здесь скотч, он закрывает как раз отверстие от болта. Эти заглушки смотрятся как оригинал, издалека даже не отличить. Так, сейчас посмотрим, как у меня стоит подача воздуха. Надо будет поставить на зиму, чтобы теплый воздух с коллектора тянуло. Сейчас посмотрим, откручу все это дело. Так, ага, стояло у меня на лето, значит, надо поставить на зиму. Так, сейчас посмотрим фильтр состояние. Ну, фильтр тоже старенький, надо будет поменять. Так, ставим вот так вот. Все правильно. Ладно, посмотрел. Так, ну вот, тут трос капота я заменил. Сейчас поедем, устроим небольшие покатушки. Сейчас только чаек допью, согреет. На улице, правда, темнеет. Ну да ладно. Пару кругов дадим, прокатимся. А то я уже забыл, как на заднем приводе кататься. А то я все постоянно на гранте катаюсь. Так что поедем, прокатимся. А на заднем приводе надо привыкать, так сказать, можно легко уйти в занос. Вот сейчас на третий еду, выехал с деревни, вот сюда в лесок.
Здесь хоть не такое движение, там машины, блин, люди ходят. Сейчас можно немного так, так сказать, спокойно прокатиться. From the heathens, got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding. From the words I spit, so sharp, so freezing. So cold, behold, frostbite, they feeling. I could tear you apart or I could go heal them. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. Cause anything worth doing is a tough climb. And I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. Cause anything worth doing is a tough climb. Cause I'ma live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning. I live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. Хорошие поставить тяги, ну, двойные тяги поставить было бы лучше. А так она, видите, вся качает. Немного резко дашь, и она сразу заваливается. Quiet, yeah, we were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps
you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. Yeah, make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah.